На фоне словесной перепалки между Эрдоганом и Нетаньяху, Эрдоган ответил израильскому премьеру на его заявление о том, что Иерусалим наш, а не ваш. Президент Турции Реджеп Таyyip Эрдоган в последние дни сделал Иерусалим центральным символом внешней политики Анкары, обострив риторику в отношении Израиля. По его заявлениям, Турция будет поддерживать жителей Газы, отстаивать права на Восточный Иерусалим и продолжать усилия в пользу справедливого мира. Эрдоган ответил Нетаньяху, что Иерусалим – это общее наследие 2 миллиардов мусульман, и несмотря на приступы ярости со стороны других, мусульмане не отступят от своих прав на Восточный Иерусалим. Эрдоган апеллирует к историческому нарративу. Как нация, которая на протяжении веков несла знамя ислама, мы имели честь служить Иерусалиму на протяжении 400 лет, и подчеркивает, что Турция видит себя наследницей османского покровительства над городом. Его обращения направлены не только на внутреннюю аудиторию, но и на более широкий мусульманский и арабский мир, где подобные исторические отсылки усиливают легитимацию внешнеполитического курса Анкары. Риторика турецкого лидера содержит жесткие оценки действий Израиля. Это видно по его цитате. «Я знаю затаенную боль, которую испытывают подражатели Гитлера, которая никогда не пройдет». Эти слова служат мощным политическим знаком и используются для мобилизации поддержки среди сторонников и для создания прочной моральной позиции в медиапространстве. Вместе с тем, официальные источники в Анкаре демонстрируют готовность сочетать публичную критику с дипломатическими инициативами. Турция утверждает, что будет защищать мусульманские интересы от Сирии до Катара и продолжит посреднические усилия там, где это будет возможно. Информационное поле вокруг конфликта усилилось после публикаций СМИ, близких к турецким властям, где, по данным этих изданий, публиковались перечни стратегических объектов в Израиле, которые могли бы рассматриваться в качестве потенциальных целей при обострении конфликта. Подобные материалы усиливают напряженность в регионе и воспринимаются как сигнал, политический и информационный. Но аналитики предупреждают, что между риторикой и реальными возможностями существуют существенные расхождения. Критики указывают, что в ряде случаев Анкара ограничивалась в основном дипломатическими и информационными ответами, тогда как военная активность в сирийской зоне продолжала демонстрировать ограниченные возможности по защите интересов на земле. На символическом уровне спор между странами получил отражение в культурно-исторической плоскости. Премьер-министр Израиля Биньямин Нетаньяху вновь потребовал возвращения соломонской надписи, перевезенной в Стамбул в XIX веке. Турецкие историки и источники напоминают, что в 1882 году соответствующие перемещения происходили в рамках османской администрации и считают требования реституции предметом правовой и исторической дискуссии. Этот эпизод подчеркивает, как культурно-исторические вопросы становятся элементом дипломатического давления и публичного обсуждения. Дипломатические заявления Израиля также отражают готовность к ответным действиям на международной арене. Министр иностранных дел Гидеон Саар предупредил, что возможные санкции Европейского Союза в отношении Израиля встретят зеркальные меры. По его словам, инициативы против Иерусалима могут иметь негативные последствия для европейских интересов. Такие высказывания указывают на намерение вести дипломатическую борьбу на разных уровнях, от регионального до трансатлантического. Военный аспект конфликта остается существенным фактором для оценки рисков. По данным сообщений, в ядре боевых действий продолжились операции в секторе Газа, включая продвижение бронетехники в городские районы, что вызвало широкие международные реакции. Параллельно зарубежные издания отмечают, что за период последних 2 лет Израиль проводил операции в отношении 6 государств региона – Палестины, Ливана, Сирии, Йемена, Ирана и Катара, что породило обсуждение в экспертном сообществе о возможной эскалации и о сценариях расширения зоны конфликта. В числе рассматриваемых гипотез обсуждается и возможность усиления напряженности с Турцией. Но эксперты отмечают, что прямое военное столкновение остается маловероятным ввиду множества политических и военных ограничений, включая сложную структуру НАТО и расчеты западных столиц. Членство Турции в НАТО дает Анкаре
определенный инструментальный ресурс. Однако он не гарантирует автоматической поддержки в случае конфликта. Статья 5 Североатлантического договора предусматривает коллективную защиту, но ее применение требует политического консенсуса и отдельных решений национальных столиц. Решение о прямом военном вмешательстве традиционно сопряжено с высокой политической стоимостью и юридическими процедурами. Кроме того, отношения Турции с некоторыми западными партнерами в последние годы отличались напряженностью, что уменьшает вероятную готовность немедленного коллективного реагирования. Внешнеполитические инициативы Анкары включают активное дипломатическое взаимодействие с региональными акторами. На арабо-исламском саммите в Дохе президент Эрдоган подтвердил поддержку Катара и выразил готовность укреплять турецко-катарское сотрудничество. Визиты и контакты, в том числе присутствие на саммите главы МИД Хакана Фидана и руководителя национальной разведки Ибрагима Калы, свидетельствуют о попытках Анкары выстроить платформы регионального влияния и выступать посредником в кризисах. При этом в ряде случаев попытки дипломатического сближения с Ираном и Сирией осложняются проблемой доверия и разногласиями по принципам взаимодействия. Сообщается, что инициативы по организации встреч между Тегераном и Дамаском на разных площадках не всегда получают положительный отклик из-за внутренних и внешнеполитических условий. Параллельно с турецкой активностью Израиль ведет переговоры по вопросам безопасности с Сирией при посредничестве США и других акторов. По сообщениям западных источников, Израиль стремится сохранить присутствие на ключевых позициях в Сирии к юго-западу от Дамаска и обеспечить гарантии безопасности, включая возможность использования воздушных коридоров для действий в отношении третьих стран, таких как Иран. Переговоры между Сирией и Израилем пройдут 18 сентября в Баку. И хотя наблюдается движение вперед по некоторым пунктам, документально подтвержденного соглашения пока нет. Сирийский театральный ландшафт и вопросы курдских формирований остаются критическими для Анкары. По сообщениям, представители сирийских властей и источников в службах безопасности отмечают, что Турция утратила терпение в отношении деятельности Рабочей партии Курдистана и готова предпринять дальнейшие шаги, если достигнутые договоренности не будут соблюдаться. Официальные сведения также указывают, что представители турецкой разведки и дипломатии ведут контакты с Дамаском для урегулирования вопросов безопасности и обеспечения регионального взаимодействия. Ситуация в Сирии дополнительно усложнилась серией операций по складам боеприпасов и логистическим объектам. По сообщениям СМИ, в начале января сего года были зафиксированы мощные взрывы в районе Алеппо после авиационных действий Израиля, которые местные источники связывали с ударами по складам с оборудованием, которое, по сообщениям, было доставлено из Турции. Эти инциденты усиливают впечатление о том, что логистические цепочки и маршруты поставок в регионе становятся мишенью и объектом противодействия, а контроль над ними критически важен для всех сторон. Отдельное внимание привлекает внешнеэкономический аспект отношений между региональными партнерами. Несмотря на жесткие политические заявления Анкары, Азербайджан зафиксировал резкий рост инвестиций в экономику Израиля. По официальным данным, объем вложений во втором квартале 2025 года вырос многократно и достиг более 542 миллионов долларов, что составило существенную долю всех зарубежных инвестиций Баку. Это явление демонстрирует, что экономические интересы и стратегические расчеты иногда расходятся с политическими декларациями, а турецко-азербайджанский альянс имеет сложную и многослойную природу, где сотрудничество в отдельных сферах сосуществует с разногласиями в других. В совокупности эти факторы формируют сложную и динамичную картину региональной политики. Турция усиливает риторику, опираясь на исторические аргументы и стремясь мобилизовать исламскую и арабскую аудиторию. Одновременно Анкара пытается укрепить региональное влияние посредством дипломатии и коалиций. Израиль сохраняет фокус на военной и дипломатической проекции силы, одновременно инициативно устанавливая переговорные форматы для закрепления новых зон влияния. Азербайджан, в свою очередь, демонстрирует прагматичный экономический подход, что иногда идет вразрез с политическими установками его партнера.
Аналитически это означает, что региональная архитектура остается хрупкой и многоуровневой. На первый план выходят не только вопросы прямого военного взаимодействия, но и вопросы символики, культурной легитимности, логистики поставок, экономических связей и дипломатических каналов. В ближайшие месяцы ключевыми факторами, которые будут определять динамику, станут способность великих и региональных держав координировать свои позиции, эффективность посреднических инициатив, контроль над логистическими маршрутом и складами, а также готовность внешних акторов учитывать региональную реальность в собственных расчетах. При этом риск эскалации остается, но он будет зависеть от сочетания политической воли, дипломатических усилий и прагматических интересов внешних игроков. Пишите свое мнение в комментариях и подписывайтесь на наш канал RegNews, чтобы быть в курсе самых важных новостей в мире и на Ближнем Востоке, а также получать высококачественную военно-политическую аналитику и инсайдерскую информацию из первых рук.